У п'ятдесяті роки минулого сторіччя у радянському союзі стало бурхливо розвиватися телебачення. Були побудовані чотири великих телецентри у Москві, Ленінграді, Києві та Ризі. Щодо Української Республіки, після Києва вони виникли у Харкові та Стальному. Так, до 1961 року називався наш Донецьк. В Советском Союзе тогда развлечений, культурных каких-то программ было очень мало. И телевидение это было просто фурор. Первые телевизоры улицами собирали, чтобы посидеть. То есть сидели, как говорят, по-турецки, человек по 15-20, и владельцы телевизора были очень уважаемые люди. В далеком зараз 1954 году, биле клубу имени Ленина в месте Сталина, Була виділена земельна ділянка для будівництва майбутнього телецентру. Перший ефір було заплановано до дня шахтаря в серпні 1956 року. Ти не грусти. ні грусті нашола грустити?» А втім, дивитися перші програми нової студії телебачення мали дозволити собі поки що кілька сотень мешканців нашої області. Впервые я переступила порог Донецкого телецентра 1 августа 1957 года, как положено выпускнику любого вуза с 1 августа приходить на работу. Но мне сказали, что нет еще расписания, нет еще, так сказать, мест, поэтому вы приходите через месяц. Я пришла 7 сентября на работу, ну а в трудовой книжке у меня записано сентябрь 11 число 1957 года. Телецентр, в общем-то, мне вначале не понравился, скажем так. Потому что, во-первых, вот сейчас приятно подъезжать к телецентру. Вот там, где цирк, и в сторону телецентра был белый карьер. Там была белая пыль, которая стояла в воздухе. Это какой-то был ужас. Первый, кого я увидела в приемной телецентре, это Иру Клементьев. Она там была вместе с Тонией Поповой, нашим первым секретарем. Перші півтора десятка телецентрів, що виникли в СРСР від Прибалтики до Дальнього Сходу, майже водночас були поставлені перед проблемою пошуку кваліфікованих кадрів. Телевізійним професіям потрібно було вчитися. Вони були нові. Їх тільки но починали викладати, а умови життя вимагали без зволікань ставати до роботи. Закінчив Київський політехнічний інститут. Факультет киноинженеров, группа телевизионных операторов. Это был первый выпуск на Украине, да, пожалуй, и в Союзе, который готовил телевизионных операторов. У нас в группе было всего 15 человек, две девушки у нас было. Женька Заденова и Нинка Залескина. Мы так называли их. Извините за такую фамильярность. Мы были молодые, нам сколько там было, по 22-23 года, так что все. И э, распределение прошло практически все по Украине. Мы еще только защищали дипломы, а за нами уже приехали покупатели. А я зараз згадую проблеми сьогоднішньої молоді, до якої роботодавець висуває умови про три роки досвіду роботи. Середній вік першого покоління працівників нашого телецентру на той час складав 23-25 років. І вони приходили на Куйбишева, 61 зразу ж по закінченню інституту. Ми і нам дали два місяці після защити погуляти і потім їхати на роботу. Ну а що робити? У нас как раз новый корпус был, подвальное помещение отличное, и мы собирались там играть в преферанс. И вдруг прибегает секретарша и говорит, так, бросайте карты, бегом в гостелерадио. Пришли на гостелерадио. Самым первым и самым большим покупателем был директор Днепропетровской студии телевидения. Он забрал очень много ребят. И чем он прельщал, что сразу получали квартиры. Ну, меня, как говорится, купил, пригласил на работу директор студии Амельченко Алексей Алексеевич, который долгое время у нас работал, а потом ушел замполитом во флот. Усі наші працівники телецентру тих часів наголошували на факт сильної творчої команди, яка працювала над створенням програм. Наприклад, усі режисери мали вищу професійну режисерську або акторську освіту, а серед журналістів було чотири випускники факультету журналістики Московського державного університету. Сюди я приїхала після закінчення. факультета журналистики Московского университета. Приехала, чтобы войти в состав редакции газеты «Социалистический Донбасс», куда меня пригласили на работу после практики. Но пришли журналисты из телевидения, взяли под белые рученьки, привели сюда. И так вот я тут и проработала 15 лет. З перших же днів свого існування студія донецького телебачення стала збирати симпатії жителів регіону. Листи від глядачів надходили мішками і писали усі від мала до велика. Три роки я просиділа під столом. Я в ефірі не з'являлася. Три роки. я сиділа з куклою під столом. У нас була передача наш почтовий ящик. <кій> я була Буратина, Сліпила там куклу собі таку, значить, і тітя люди Зайцева царевич Она, значит, была ведущей этой передачи, а я, значит, была, так сказать, ее собеседницей Буратино. А в то время, естественно, ничего не было. Никакого телевидения больше не было, ничего не было. Даже мы мультфильмы не показывали в то время. Вот почему я не знаю до сих пор. Мы показывали только художественные фильмы и киноконцерты, которые нам присылала Москва. Ну, а тут вдруг появилась «Кукла», Появилось, появилось общение с детьми, и дети стали заваливать нас письмами. Буквально мешки писем приходили. И когда уже в 1959 году я ушла в декрет, родила сына, но ну, декрет тогда был очень коротким, 59 дней, но это не важно. В общем, Буратино исчез на месяц. Дети завалили письмами тетю Люду. Куда исчез Буратино? И она вынуждена была сказать, что Буратино уехал в пионерский лагерь. После этого дети стали писать письма. З прилишеннями Боратіна в їх піонірські лагеря. дуже складно і зовсім невірно, як на мене, порівнювати умови роботи телевізійників 50-х і сьогодення. Інша техніка, інше навантаження, інші завдання. Коли сама шість років тому вперше переступила паріг нашого телецентру, десятки моїх колег охоче ділилися зі мною своїм професійним досвідом. А тим першим телевізійникам під час виконання творчих завдань почасто доводилося розраховувати тільки на себе. Я одразу оказалася в редакції новості, і старшим редактором у нас був Юрій Павлович Черніцин. Роботи приході так утром ми приходили, выходили в эфир именно в этот день с новостями и определяли, определялись темы новостей. И надо было выезжать в, по области. Ну, как правило... Я уже к тому времени такие делала заходы вперед немножко, узнавала в отделах обкома партии, где какие события интересные намечаются, что-то передавалось Юрию Павловичу, он говорил, и вот таким образом мы разъезжались по всем, по многим районам области с утра, так чтобы к четырем часам у нас уже был готов материал, проявлен. А і щоб був готовий к репетиції середини 50-х років започаткувалися і добрі традиції постійного підвищення кваліфікації телевізійників творчі поїздки, де проходив обмін досвідом між співробітниками телекомпаній усього радянського союзу, зайви казати, що вони усі були тоді державними. Приватних компаній в тій країні бути не могло в Києві Были курсы повышения квалификации операторов, режиссеров, звукорежиссеров, ассистентов, художников. Вот. И в Москве. В Москву меньше, реже попадали наши. Чаще туда попадали ребята из Омска, Томска, Новосибирска, даже из Владивостока. Існує чимало прикладів того, як людина знаходить себе і свою справу далеко не відразу. У нас у такому випадку інститутом ставала наша телевізійна студія, де до творчої особистості приглядалися не один рік. Я прийшов а, в 65-му році в, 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 65 в качестві штатного кореспондента. Я значить, одна із редакторів. Инна Семерякова была у нас такая детская редактор, детская редакция была. И вот она меня как-то засекла в библиотеке детской, когда я что-то там делал, какие-то фотографии. И Семерякова меня заметила и пригласила на телевидение. Поработайте с нами. И так я оказался на телевидении в 1965 году. Вот. Было мне уже 31 год в это время. Иногда бывали такие вещи. Вот в группе операторской, значит, четыре человека, ну, обыкновенный такой подбор. Обычная передача. Вся студия заполнена какими-то там <laughs> станками, стульями, столами. Сидят люди. И вот надо это крутиться, вертеться, чтобы по приказу режиссера всех их показать. И э, получается таким иногда получалось таким образом, что режиссер говорит, там, третья камера, я третья камера, третья камера, возьми мне там, Петрова, который сидит вон там слева, все. Я смотрю, у меня здесь стоит вторая камера, здесь стоит первая камера, а впереди пусто, но там нет того человека, которого мне нужно показать. То есть устраивали вот молодому оператору вот такие вещи, из которых он должен был научиться выбираться. Оператор, который стоит за этой камерой, который мешает мне выполнить приказ режиссера, да, распоряжение режиссера. Я посмотрел на него, значит, он улыбается. Вот такие вот штучки были. З перших же місяців роботи Донецька студія телебачення почала видавати в ефір свої оригінальні програми. Зараз, мабуть, на всю Донеччину знайдеться лише з десяток людей, які пам'ятають наш перший прямий ефір. А ось цю програму, про яку ми зараз поговоримо, телеглядачі 50-х років повинні дуже добре пам'ятати. У нас і ще була така дуже цікава образовательна передача, яка називалася Інститут у вас дома, і яку швидко всі окрестили інститутом у вас в постелі». Значит, ну, поскольку она начиналась в прямом эфире в 8 часов утра, когда люди в выходной день еще спали, то по выходным дням она выходила. Значит, но тем не менее приходили к нам преподаватели высокого ранга и, так сказать, преподавали ну, институтскую, скажем, программу по математике, по каким-то еще там предметам. В общем, наверное, людям это было полезно и интересно. И вот, кстати сказать, в этой связи уже к 25-летию телевидения Наши техники, повторяю, не творцы, как они нас называли, а техники, сделали короткометражный юмористический фильм. Лектора играл в то время инженер видеозаписи Валерий Гайду, который потом стал директором телецентра даже. Значит, он приходил первым в студию, причем на него значит, надели такой смешной очень парик, шляпу. Он отбивался от собаки ногами, пока шел от проходной до ступенек. Значит, приходил лектор в пустую студию, где техник Ляля Головнева выбирала титры. За пультом сидел Антонина Суганята, тоже техник, поскольку режиссера еще в студии не было. Ну и, собственно, они и начали передачу. Передача была по математике. Этот лектор очень выразительно писал какие-то цифры. И, главная сумма всех этих цифр у него в основном равнялась стоимости Тогда же и стоимость водки.